Добрый вечер, уважаемые слушатели. Наступила осень, и традиционно мы отвечаем на ваши многочисленные вопросы. Осень у нас обычно начинается всегда с обострения различного рода простудных заболеваний, суставных заболеваний. И вот сегодня нас попросили раскрыть, как нашими компонентами можно вылечить, скажем, кашель курильщика. Довольно актуальная проблема, достаточно широкая, касается практически каждого третьего-четвертого человека в нашей стране. Кашель курильщика обычно, тем более застарелый, обычно очень эффективно лечить по осени, вообще в осенне-зимний период, двумя компонентами основными. Это струя кабарги, настойка из струи кабарги и настойка из бобровой струи. Там они отличаются по применению. Вот. Значит, там есть определенная методика, по которой используется и наружное, и внутреннее применение. Наружное применение имеется в виду, конечно же, ингаляции. Вот, по определенной методике утром и вечером человек дышит, и, в принципе, достаточно за короткое время, за несколько дней, за неделю можно значительно облегчить состояние. Не полностью сразу вылечить, но достаточно облегчить состояние. Уйдет одышка, будет жидкости меньше скапливаться за ночь, обычно по утру. Они там чихают, кашляют и так далее, отхаркиваются и прочее. То есть мокроты будет отходить меньше, и вообще меньше станет. Вот. Ну а более детально применение такого компонента, как настойка из железы струи кабарги, вот, это можно уже более детально зайти на наш сайт, почитать внимательно, что это такое, и там более детально либо получить очную консультацию нашу, либо непосредственно мою при покупке. Вот. То же самое относится к бобровой струе, к настойке бобровой струе. Ну, она в данном случае чуть послабее, чем кабарга, но в целом она тоже неплохо, хорошо себя зарекомендовала при данном, при данном заболевании. И, в принципе, если соблюдать определенную схему, то, в общем-то, за несколько месяцев можно значительно уйти от симптомов, вот, и вплоть до, если они полностью вылечатся, там некоторые формы, они лечатся даже годами, вот, в некоторых случаях, не во всех, но в некоторых, вот, мы их потом в дальнейшем рассмотрим более подробно, но, в принципе, за несколько месяцев можно достаточно быстро восстановиться и, в общем-то, прийти в норму и уйти от симптомов. Вот. Следите за нашими обновлениями. Благодарю за внимание. Следите за нашими выпусками.